네, 제가 인사하고 시작하면 되나요? 네. 네. 네, 안녕하세요. 반갑습니다. 저는 한국에 사는 다이아몬드 마스터 황기임입니다. Здравствуйте, приветствую вас. Я проживаю в Южной Корее, мастер Шаронской розы Хуан Ги Им. 네, 저는 한국에서도 의정부라는 지역의 로얄 센터장이면서 애터미를 아주 열심히 재밌게 하고 있는 사람이랍니다. 만나서 반갑습니다. Рада вас видеть. Я в своем районе также являюсь руководителем центра и также активно развиваю бизнес Атоми. 음, 저는 이렇게 보면 на이가 몇 살로 보이는지는 모르겠지만 60대 중반의 평범한 가정주부였습니다. Я не знаю, насколько я выгляжу, но мне больше 60 лет, и до встречи с Атоми я была обычной домохозяйкой. 네. 그리고 저는 애터미 하기 전에 혹시 아시는지 모르겠지만 글로벌 A사를 15년간 사업을 했었습니다. И до встречи с Атоми я также в течение 10 лет работала в другой компании под названием A, да, будем говорить так. 음. 그리고 A사에서 저는 에메랄드라는 직급까지 올라갔는데요. 애터미로 말하면 본부장 정도? 그 정도의 직급까지 올라갔었습니다. И также в компании А я дошла а, до уровня, и в Атоми это, скорее всего, можно сравнить с уровнем Стармастера. 음. 그리고 승급 여행으로 애터미는 국장부터 여행을 보내주잖아요. 근데 저는 97년도에 사업을 시작해서 99년도에 하와이, 그 다음에 호주, 괌, 그 다시 또 2002년도에 하와이 이렇게 다녀왔습니다. И также в Атоме отправляют в путешествие с уровня мастера Шаронской розы. И в той предыдущей компании я в 97 году зашла в нее, и с 99 года также получала путешествие в подарок. Я ездила на Гавайи, Гуам, в Австралию и так далее. 어, 그리고 그 A사를 할 때 그냥 내가 잠깐만 하다가 마른 게 아니고 15년을 했잖아요. 저는 그 A사 할 때 그 미국에 있는 본사를 자비로 내 돈, 그때 당시 한 1,000만 원 정도의 내 자비로 본사를 방문하고 확신을 가지고 사업을 진행하고 있었습니다. И также на тот момент я, так как не просто была потребителем, в течение 15 лет я вела бизнес в компании А, и также на свои деньги тогда полетела в головной офис в Америке. 네. 그렇게 어마어마하게 제대로 하고 있었지만, 어, 점점, 처음에는 잘 나갔어요. 그런데 나중에는 점점, 잘 되지 않았어요. 왜냐하면 제품이 좋지만 비쌌기 때문에. И если в начале бизнес шел хорошо, то он начал немножечко угасать. Почему? Потому что, несмотря на то, что продукция была хорошая, она была дорогая. 네. 그래서 왜 안 될까? 왜 점점 사업이 되지 않고 사람들은 이렇게 좋은 제품을 왜 사지 않을까 했더니 너무 비싸서 잘 쓰지 않는 거로 인해서 재구매가 떨어지다 보니까 잘 되지 않았어요. И я тогда начала думать, почему же не идет бизнес, почему же люди не покупают. И пришла к тому, что продукция дорогая, то есть не проходят повторных покупок. 네, 그러던 중에 저랑 같이 A사 사업을 해서 이렇게 세계 여행을 같이 다녔던 파트너가 우연히 애토미 얘기를 저에게 알려주었습니다. И на тот момент случайным образом партнер, с которым мы проработали в той компании, с которым ездили по миру, она мне рассказала про компанию Atomi. 하지만 저는 제품이 싼데 좋대요. 그래서 그런 게 어딨니? 하면서 저는 계속 5년 동안 거절했어요.
Но на тот момент мне сказали, что продукция очень хорошего качества, но при этом очень дешевая, доступная. И я не могла этому поверить, как такое может быть. И в течение 5 лет я отказывалась. 그런데 우리 스폰서는 계속 자기가 화장품을 써봤는데 너무 좋다는 거예요. 그래서 저한테 한 세트를 선물하더라고요. 근데 저는 가격을 물어보고 너무 제가 A사 제품 스킨 로션 하나 값도 안 돼서 그냥 저는 쓰지 않고 다른 사람 줬어요. И тогда спонсор, она мне начала говорить, что косметика очень хорошая, но очень доступная по цене, и советовала попробовать, и подарила мне один набор. Но я, узнав стоимость набора, была очень удивлена, потому что он стоил даже меньше, чем стоил тонер в компании А, который я проработала. Поэтому я отдала этот набор знакомым. 네. 끝까지 5년 동안 계속 저에게 애터미 얘기를 했고 나중에는 너무 끈질겨서 그럼 내가 어떻게 하면 되니? 그랬더니 가입비 없어? 없대요. 그래서 그럼 가입비 없으면 가입해 줄게. 그래서 제가 가입만 했습니다. И так в течение 5 лет я отказывалась, но потом все-таки, так как на протяжении всех 5 лет она меня уговаривала, я все-таки согласилась и спросила, что от меня требуется. Спросила, платная ли регистрация, мне ответили, что нет. Я сказала, хорошо, я тогда зарегистрируюсь, и просто зарегистрировалась. 그런데 가입을 해놨지만 사업도 하지 않았고 제품도 써보지 않았기 때문에 애터미가 왜 좋은데 왜 싼지 그때는 정말 몰라서 바보같이 5년이란 세월을 허송세월 보낸 걸 지금 생각해 보니까 너무 억울하죠. Но так как я не знала об Атоме, я не использовала продукцию, я просто зарегистрировалась, не узнавала о бизнесе, поэтому вот эти 5 лет сейчас я, конечно, очень жалею, что тогда отказывалась. 그러던 중에 제가 우연히 저는 A사의 오메가3를 먹고 있었는데 한 달치가 5만 원 정도 됐어요. 그래서 궁금했어요. 애터미가 오메가3도 있니? 그때 있대요. 얼마야? 지금은 조금 올라서 21,200원. 아, 됐어. 너나 먹어. 나 그렇게 싼 거 안 먹어. 하고 제가 전화를 끊으려고 하는데 그 스폰서가 그런데 한 달치가 아니고 3개월치야 하는 바람에 저는 기절할 뻔했어요. И на тот момент случайным образом я пила омегу-3 от компании А, и на месяц она стоила 50 тысяч вон, сейчас это примерно $35. И я решила узнать у своего спонсора, сколько стоит омега в Атоме. Она мне сказала, что она стоит половину той стоимости, за которую я отдаю омега-3 в компании А. И я тогда ей ответила, такое дешевое я пить не буду, сама это пей. Но она меня остановила, сказала, это стоимость за 3 месяца, даже не на месяц. 그렇지만 계속 좋은데 싸다는 거예요. 그래서 그러면 내가 한번 먹어봐야겠다. 그래서 오메가3를 하나 사서 이제 먹었습니다. 샀는데 어떻게 먹었냐면 오메가3는 신선도가 가장 중요하잖아요. 그래서 제가 사자마자 앙 하고 깨물었죠. 그랬더니 전혀 비린내도 나지 않고 알도 조금 해서 목 넘김도 좋아갖고 저는 그 순간 먹어보는 순간 그냥 제품에 뿅 갔죠. Но мне спонсор постоянно утверждала, что продукция очень дешевая, но при этом она очень хорошего качества. И я уже сдалась и решила попробовать. И все-таки заказала омегу-3 от Atomi. И как я ее получила, что самое главное у омеги, это ее свежесть. И я взяла одну капсулу и ее откусила. И я почувствовала, что от нее совсем нет запаха вот свойственного омега-3, запаха рыбы. И также у нее была очень маленькая капсула, которую удобно принимать. И поэтому с того момента я влюбилась в этот продукт.
그래서 제품을 먹어보니 반했고, 그래서 저는 궁금해서, 그럼 어디 이 회사 한번 알아보자 하고 제가 세미나에 가보겠다고 내가 먼저 스폰서한테 그럼 어디서 제품 설명이랑 이 사업 설명을 하느냐고 물어서 제 발로 스스로 참석하게 됐어요. Таким образом, я влюбилась в продукт, и после этого я решила все-таки узнать больше о компании. Я спросила у спонсора, как я могу сходить на семинар, узнать больше о компании и о продукте. 그곳에서 지금은 이제 고인이 되신 박동철 임페리얼님의 사업 설명을 처음 듣게 됐는데 거기서 왜 제품이 싼데 좋은지를 알게 됐고 그리고 저는 가장 지금 제가 15년 하던 A사를 그만두고 애터미를 하게 됐는지는 그 상한선, 그쵸? 어, 누구나 다 처음 시작했을 때 한 사람한테 몰아주지 않고 소비자도 돈이 되고 지금 시작한 사람도 열심히 제대로 이 사업을 하게 되면 똑같이 정상에서 만난다는 그 상한선에 저는 너무나 큰 매력을 느껴서 하지 않으면 나만 손해겠다 해서 저는 바로 A사를 그만두고 애터미를 하게 되었습니다. На тот момент я на семинаре услышала лекцию о маркетинг-плане от сейчас уже скончавшегося империал мастера Пак Тонг Чоль. Мне особо понравилось, запомнилось тот момент, где он рассказывал о лимите, о верхнем пределе, который позволяет каждому человеку, несмотря на то, когда он придет в компанию, дойти до вершины всем одинаково. Я влюбилась в это описание, и в тот же момент я ушла с компании А и начала вести бизнес Атоми. 그리고 저는 A사를 한 첫 번째 이유는, 저는 어릴 때 많이 아팠고, 그래서 건강기능식품을 먹게 되면서 제가 엄청 건강해졌거든요. 그런데 건강식품도 중요하지만, 우리가 그 집에서, 매일같이 맛있는 요리를 해 먹는 그 냄비, 우리로 말하면 메디쿡에 저는, 매력을 느껴서 그 글로벌 A사를 하게 된 거거든요. И почему я начала вести бизнес компании А? Я с самого детства была очень слабой, то есть здоровье было очень слабое, и после того, как я начала принимать БАДы, мое здоровье очень сильно улучшилось. И также еще я влюбилась в продукт в Медикук на тот момент, тогда, когда еще была в компании А. 네. 그런데 애터미에 와보니 메디쿡이라는 냄비가 있는 거예요. 그런데 많은 사람들이 애터미에서 사업하는 사람들 중에서 해모임, 뭐 화장품 좋아요, 해모임 먹어요, 좋아요, 좋아요 하는데 냄비 얘기는 안 하는 거예요. 그래서 저는 A사의 냄비가 너무 많습니다. 한 몇 세트를 쓰고 있었는데 애터미의 메디쿡을 그래서 한 개 사서 제가 써보게 되었어요. И таким образом, после того, как я перешла в компанию Atomi, я увидела, что и в Atomi есть посуда Медикук. И я тогда подумала, многие бизнес-партнеры, они продвигают химохим, косметику, но никто особо активно не продвигает посуду. И на тот момент у меня было несколько наборов дома от компании А, и я купила также набор Atomi. 혹시 여기 오늘 세미나 지금 줌 미팅에 오신 분 중에 저희 메디쿡을 쓰고 계신 분 계실까요? Есть ли из присутствующих здесь людей, которые используют посуду Медикук? 음, 많은 분들이 해모임도 좋고 앱솔루트도 좋고 애터미 제품 600여 가지 다 좋지만 저는 가장 좋아하는 제품이 실은 메디쿡입니다. 그래서 제가 그 A사의 그 냄비는 304 스테인리스로 만들었는데 애터미는 316 의사 선생님이 쓰는 수술기구 그다음에 우리 임플란트라든가 그 우리 어른들이 무릎이 안 좋아서 쓰는 연골 관절 그 316 스테인리스로 만든 걸 알고 저는 정말 엄청 비싸겠구나. 그런데 어때요? 그 304 냄비보다 3분의 1 정도밖에 하지 않았어요. Очень многие люди любят химохим, любят уходовую косметику, но на самом деле я больше всего люблю именно посуду Медикук.
И в компании А используют сталь 304, но в Атоме используют 316. То есть 316 это та сталь медицинская, из которой делаются также медицинские приборы. Когда я это услышала, я подумала, что, скорее всего, такой набор будет очень дорогим, но стоимость его составляла всего 1/3 от набора в компании А. 그리고 제가 A사 냄비를 썼을 때는 정말 예열 제대로 해도 그 눌러붙어서 정말 막 화가 났었거든요. 그런데 애터미 냄비는 예열을 제대로 안 해도 너무너무 요리가 잘 되는 거예요. 그래서 맛도 좋고 요리가 너무 잘 돼서 저는 메디쿡에 완전히 매료돼서 이 메디쿡 들고 다니면서 수많은 가정에 맛있는 요리를 한두 가지만 가르쳐 줘도 소비자를 엄청 많이 만들 수 있겠다고 생각해서 저는 메디쿡 강사나 마찬가지로 지금도 계속 다른 형제그룹 센터에 가서도 요리를 많이 가르쳐 주고 있답니다. И также Медикук в компании А, да, если ее сильно нагревало, то не получалась готовка, то есть очень было неудобно. Но Медикук от компании Атоми даже при сильном нагреве она все равно хорошо готовит, очень вкусно получается на ней. И таким образом то есть я начала активно распространять именно посуду Медикук. И потребителям, даже если просто я показываю какие-то несколько блюд, они влюбляются в посуду, и таким образом очень быстро создаются потребители. И до сегодняшнего момента я также активно продвигаю посуду Миди Кук, рассказываю, учу готовить, и также езжу в разные центры братских параллельных веток и тоже провожу такие мастер-классы по готовке. 그리고 제품은 정말 내가 써보니 정말 다 만족했어요. 품질에 비해서 정말 싸더라고요. 그래서 정말 좋은 제품 싸게 주는 건 맞구나. 그렇다면 제가 A사에서 정말 15년 동안 하면서 가장 제가 힘들었던 부분이 하면 할수록 소비자가 점점 떠나가는 거. 그리고 결국은 매출이 올라오지 않아서 매달 그 마감하는 거에 스트레스가 너무 쌓였는데, 애터미는 한 번만 제대로 가르쳐 주면, 저절로 일어나는 매출, 제품이 일을 한다는 게 맞더라고요. И также я начала использовать другую продукцию, она мне очень понравилась. И я убедилась, что действительно продукция Атоми, она является очень хорошего качества, но при этом очень доступной по стоимости. И решилась моя главная проблема в компании То есть из-за стоимости здесь бы совершались повторные покупки, и люди бы не уходили. 그리고 제가 A사에서는 만약에 이 사업을 하기 위해서 내가 성공하기 위해서 지금 이 모든 시스템 말하자면 사업 설명도 내가 해야 되고 제품 설명도 내가 해야 되고 그다음에 여러 명의 리더를 만들어야만 제가 진짜 말 그대로 1,000만 원을 벌 수 있는데 너무 힘들었어요. 정말 내가 혼자 다 하다 보니까. 근데 애터미는 그런 사업 설명, 제품 설명, 시스템을 내가 만들지 않고 회사가 다 해주는 거에 저는 정말 애터미 안 했으면 어떻게 할 뻔했나. 지금 요즘은 너무너무 어, A사는 내가 100이라는 일을 하면 수입은 10이었어요. 근데 애터미는 내가 10을 일을 하면 수입은 100이에요. И также, что мне очень понравилось в компании Atomi, то, что, например, если я также дальше бы работала в компании то я бы все процессы должна была делать самостоятельно, рассказывать о маркетинг-плане, рассказывать о продукте, проводить семинары. Но в Atomi это все делает компания. Компания полностью все берет организацию на себя, рассказывает о компании, о маркетинг-плане, о продукте, проводит обучение. И если в компании я должна была работать на 100 и зарабатывала 10, то в компании Atomi я работаю на 10 и зарабатываю 100. 그리고 지금도 여기 계신 분은 저하고는 상관없는 형제 그룹이잖아요. 그쵸? 애터미는 이렇게 서로 재심합력으로 형제 그룹을 도와줄 수가 있어요. 그런데 글로벌 A사는
절대 이렇게 형제 그룹한테 와서 사업 설명이나 이런 비전 강의를 해서는 절대 안 되죠. 그래서 거기는 인간적이지가 못한데 애터미는 이런 인간적인 그런 정말 네트워크는 사람과 사람이 만나는 사업이기 때문에 서로 돕지 않으면 성공할 수 없거든요. 그래서 애터미가 그런 면에서도 더 매력적인 사업이라고 저는 생각해요. И также, например, сегодня, да, меня пригласили на семинар, но я никак к вам не отношусь. Мы с вами параллельные ветки. Но при этом в атоме мы друг другу можем помогать, даже если не имеем друг другу з- никакой связи у нас нет. Но в компании А это ни в коем случае делать нельзя было. То есть там не создаются а, связи между людьми. Но здесь мы выстраиваем связь, и также без этого мы вырасти и добиться успеха не можем. Здесь мы работаем человек с человеком, и мне это тоже очень понравилось. 음. 그리고 애터미에 제가 이제 이렇게 마지막 이제 뭐 그렇게 이렇게 통역을 하고 이러다 보니까 내가 하고 싶은 말을 제대로 이렇게 자연스럽게 할 수 없는데 우리 이주연 사장님께서 저는 저희 그룹보다는 다른 형제 그룹 센터에 요리 많이 해주러 다니거든요. 그래서 대충 우리 MB에서 정말 맛있는 요리가 나오는데 사진을 보여줄 수 있을까요? 한번 띄워주세요. 근데 그건 이주연 본부장님이 해야 하는데. 주신다고 했어요. 네. И также Стармастер Ли Джуйон, она попросила меня показать вам фотографии блюд, которые я готовлю с помощью посуды Медикук, так как я действительно очень много езжу в разные центры и провожу такие мастер-классы. 네. 나오죠. 여기 보면 정말 기름 조금 넣고 닭을 몇 마리 튀길 수 있고, 그 다음에 찹쌀 케이크, 해물 누룽지탕, 그 다음에 우리 여기 이제, 튀김 같은 것도 원래는 튀김 기계에다 해야 되는데 우리 냄비에 튀김도 되고, 그죠? 볶음 요리, 찜기 다 돼요. 그런데, 어, 적은 양념으로 음식의 본연의 맛을 그대로 낼 수 있어요. Как вы можете увидеть на фотографии, 맛있겠죠? здесь нам нужно на самом деле очень маленькое количество масла, и при этом можно на нем пожарить несколько куриц, также также можно жарить в масле, то есть обычно для этого нужно специальное устройство, но на нашей посуде можно просто так жарить, при этом получается очень вкусно, аппетитно выглядит, не так ли? 지금 계란, 중간에 고구마, 그 다음에 돼지고기를 한꺼번에 넣고 물 없이 요리가 가능한 거예요. 뭘 없이요? 네, 물 없이. 우리 음, 냄비에 맨 밑에 계란, 중간에 저 고구마가 있고, 그 다음에 여기 맨 위에 돼지고기, 음. 그리고 뚜껑 닫고 하면은 수육이 되고 고구마 쪄지고 삶은 계란이 되는 거예요. 요리 한 군데. На этой фотографии вы видите на самом нижнем слое яйца, дальше идет батат и дальше идет мясо. И без воды мы это можем также все сварить. При этом мясо получается очень мягким и яйца варятся. 음. 그래서 여기 오신 분들도 이렇게 이거는 우리가 이제 장조림한 거고 그다음에 요즘에는 돼지고기로 우리 돼지고기 수육한 다음에 애터미 해모임 샷, 해모임 그다음에 우리 애터미 간장, 올리고당 넣고 어 뭐라 그래야 돼? 그래서 제가 원래 그 한국에서는 그걸 뭐라 그랬지? 음, 갑자기 생각이 안 나는데, 그래서 우리가 해모임 샷이 나오면서 제가 지금 요즘에는 멋진 더 맛있는 요리를 만들고 있거든요. 그래서, 어, 좀 안타까운 거는 제가 가까운 나라라면 여러분들 나라에 가서 이런 맛있는 요리를 한번 해주고 싶네요. И также последнее время
как вышел Химахим Шот, также очень вкусно получается отварная свинина. То есть свинину добавляем химахим шот, соевый соус, оливковое масло от Атоми. И получается такая сочная, мягкая свинина. В Корее для варки свинины добавляют разные травы, и вот химахим шот это заменяет. И очень жаль, что мы с вами находимся так далеко, иначе очень хотелось бы приготовить вам что-нибудь вкусное. 음. 그리고 제가 이제 애터미 사업을 하면서 A사는 소비자, 그냥 물건 조금 써가지고는 절대 캐시백을 받을 수 없어요. И также, когда я вела бизнес в компании если человек являлся просто потребителем, немножко использовал продукцию, он никак не мог получать кэшбэк. 그런데 애터미는 두 줄 바이런이다 보니까 우리가 정말 그 회장님이 한 달에 그 1,000명의 아이들한테 5만 원씩 컨벤션에 도와주잖아요. 그죠? 그런데 애터미는 우리나라 말고 캄보디아나 필리핀이나 우리나라보다 좀 가난한 그런 나라의 파트너들을 얼마든지, 캐시백을 통해서, 그렇게 컨벤션, 굳이 내가 5만 원 안 줘도 애터미의 포인트로 매달 5만 원씩, 10만 원씩, 받을 수 있게 해줘서 정말 저는 그게 매력이라고 생각해요. Но в Атоме, так как у нас бинарная система, все очень хорошо продумано, и также мне очень нравится тот момент, что председатель также думает о нуждающихся людях, которые проживают в Камбодже, Филиппинах, да, странах, которые живут немножко беднее, чем мы, и председатель, он ежемесячно помогает 1000 детям, и также мы, несмотря на то, что не делаем этого самостоятельно, лично напрямую, но через Атоми мы также вносим в это вклад. 그래서 저는 최근에 저희 파트너 중에 캄보디아에서 한국으로 시집 온 파트너가 있어요. 그 파트너가 캄보디아에 있는 엄마 여동생한테 생활비를 매달 5만 원씩 보내줘야 되는데 그거를 제가 애터미를 통해서 그 캄보디아에 있는 여동생이 아이가 4명 있어요. 수입이 없어요. 그 동생이 애터미에서 일주일에 5만 원씩 들어가게 해주니까 그 동생이 캄보디아에서 정말 불편함 없이 살고 있어요. 애터미 캐시백으로. И также у меня есть партнер, которая прилетела из Камбоджи, вышла замуж в Южную Корею. В Камбодже у нее проживает мама и 4 ее младшие сестренок, и она еженедельно им отправляла по $35 на их проживание. Но благодаря Атоме она, то есть сделала так, чтобы ее сестры тоже получали кэшбэк. Ее сестра получает еженедельно кэшбэк вот за разовую выплату, и это помогает им спокойно там проживать. 제가 지금 이렇게 캐시백 받는 방법을 이렇게 썼잖아요. 그죠? 사진에 보세요. А, 여러분들 보고 계신지 모르겠는데 Смотрите, не знаю. 캄보디아는 돈이 없어요. 애터미 제품 비싸서 못 사요. 근데 한국의 파트너를 이렇게 만들어서 한국에 있는 언니가 캄보디아에 있는 동생에게 이렇게 매주 5만 원씩 캐시백 받을 수 있는 수당 구조가 되어 있어서 애터미는 우리가 굳이 가난한 사람들 매달 5만 원씩 내가 통장으로 돈을 넣어주지 않아도 이 회원가입만으로도 이렇게 전 세계에 있는 모든 사람들, 정말 재정적으로 돈이 필요한 사람들에게 우리가 애터미의 수당 구조는 이렇게 도울 수 있습니다. На экране, не знаю, было ли вам хорошо видно или нет, сверху был человек с Камбоджи, и снизу два человека в две линии из Кореи. То есть таким образом человек, находясь в Камбодже, да, может также получать кэшбэк. 그래서 저는 참 애터미는 만약에 제가 고집 부리고
애터미 세미나에 안 왔다면 애터미의 이 본질을 몰랐을 거고, 그렇다면 지금처럼 이렇게 가치 있는 일에 함께하지 못했을 거라고 생각해서 정말 다행이라고 생각해요. И я думаю, что я тогда сделала очень хороший выбор. Ведь если я до конца бы упрямилась, не узнала бы о компании, о продукции, то я сейчас бы не занималась таким ценным бизнесом. 그리고 저는 다른 다단계를 해봤기 때문에 애터미와 다른 다단계를 비교해 보면 어떻게 이렇게 만들었을까? 박한길 회장님에 대해서 제가 되게 많이 연구하거든요. 하나님께서 보내주신 경제 복음자가 aninga 생각해서 항상 저는 회장님을 생각하면 눈물이 날 정도로 감사하고 있어요. И так как я бывала в разных сетевых компаниях, то я сравниваю, да, у меня есть чем сравнить. И я всегда задавалась вопросом, как председатель мог создать такое, настолько продуманный маркетинг и компанию. И я действительно думаю, что председатель это человек, которого послал Бог. И каждый раз, когда я думаю о председателе, у меня аж пробирает на слезы. 그리고 지금 저는 저에게 애터미를 알려준 그 스폰서 5년 동안 포기하지 않고 나를 가입시켜 놓고 저를 세미나에 한번 데려가고 그 다음에는 이 사업을 하지 않아요. И также мой спонсор, который пригласила меня в бизнес Atomi, которая не сдавалась и в течение 5 лет со мной об этом говорила, но сейчас она бизнес, к сожалению, не ведет. 자기가 하는 일이 있다 보니까 하진 않지만 저는 애터미의 회장님의 강의를 듣고 그다음에 수많은 저보다 나이도 많고 말도 더 못하고 다단계도 안 해봤던 80대, 70대 많은 분들이 애터미에서 성공하는 걸 보고 저는 그분들이 했다면 나도 할 수 있겠다. 그래서 정말 애터미는 하면 할수록 너무 감사해요. У нее есть свое дело, чем она занимается, поэтому бизнес Atomic, к сожалению, она не ведет. Но тогда, услышав лекцию председателя, также услышав лекции других людей, которые старше меня, у которых не было опыта в других сетевых, да, которым 70-80 лет, которые не умеют говорить со сцены, но при этом они добились успеха, и смотря на их успех, я задалась вопросом, если они смогли, то и я смогу. 그리고 네트워크 마케팅의 매력은 뭐냐면 본인이 내가 리더가 돼서 내가 이렇게 스폰서한테 의지하지 않고 이 모든 시스템을 회사가 해주기 때문에 우리는 스폰서가 회사예요. 회사가 스폰서예요. 어쩌면 회장님이 스폰서죠. 각자 똑같아요. 그래서 스폰서를 원망하거나 스폰서가 도와주지 않는다고 이 사업을 못하는 게 아니라 내가 애터미의 비전을 얼만큼 받느냐에 따라서 나는 성공할 수 있다고 생각해요. И также в чем прелесть сетевого бизнеса? В том, что это мой личный бизнес. То есть по большому счету мы можем считать, что наш спонсор это компания, да, и наш спонсор это председатель. У нас нет такого, что если у меня что-то не получается, или если мой спонсор мне не помогает, что я должен как-то жаловаться на спонсора, и что от его бездействий бизнес у меня тоже не получится. Такого здесь у нас нет. Поэтому я думаю, что наш бизнес развивается настолько, насколько я увидел видение этого бизнеса. 네. 그래서 저는 회사에서 하는 모든 세미나에 안 빠집니다. 왜냐하면 제가 A스타를 15년 했잖아요. 그때는 그 모든 세미나 장소를 내 돈으로 빌렸고 내가 다 모집해야 되고 내가 설명 다 해야 했고 이렇게 강사를 만약에 불러야 된다면 내가 그 강사비도 돈을 줘야만 와서 설명하고 이랬기 때문에 모든 것이 애터미는 공짜잖아요. 공짜.
거저 주는 거잖아요. 거저 받은 거예요. 우리가 공기를 돈 주고 마시지 않듯이 애터미의 본사에서 회장님이 만들어준 모든 시스템. 그쵸? 요즘에는 석세스, 속리산 석세스 1박 2일도 밥값만 내면 내가 1박 2일로 가서 얼마든지 들을 수 있어서 저는 정말 애터미의 모든 시스템에 안 빠지고 제가 잘 활용합니다. 스폰서가 안 가도 저는 갑니다. И также я не пропускаю семинары о Томе, потому что на тот момент, когда я была в компании А в течение 15 лет, все семинары оплачивались самостоятельно каждым лидером. То есть, если мы хотим устроить семинар, мы самостоятельно его организовывали, самостоятельно все это оплачивали. Если мы приглашали лектора, тоже самостоятельно нужно было оплатить его лекцию. Но в Атоме это все бесплатно. То есть точно так же, как мы дышим бесплатным воздухом, также председатель сделал все бесплатно, всю систему Атоми абсолютно бесплатной. И даже сейчас в Корее проходят двухдневные Академии успеха в Соунисан. Там мы платим только за еду и при этом можем участвовать в полной программе. Для меня мне это очень нравится, поэтому я никогда не пропускаю систему. И даже если мой спонсор не участвует, то я всегда участвую. 그리고 네트워크 마케팅의 진짜 사업은 뭐냐면 아무도 나를 만나려고 하지 않아요. 내가 가서 만나서 내가 만나고 밥 먹고 커피 마시고 자주 전화하고 어쨌든 자주 만나는 사람이 내 파트너예요. 그리고 나랑 같이 세미나에 항상 내 옆에 있는 사람과 함께 가는 거죠. 근데 세미나에 오지 않는 사람은 결국은 직급이 아무리 높더라도 그분은 더 이상 애터미에서 성공할 수 없어요. И также в чем особенность сетевого маркетинга? В том, что никто ко мне сам приходить не будет. Я сам должен идти, писать, звонить, узнавать. И в итоге моим партнером становится тот человек, с кем я чаще общаюсь. И эти люди, они также идут со мной на семинар. Но если этот человек семинары не посещает, даже если у него высокий уровень, то дальше он не пройдет. 그리고 이제 제 얘기를 하자면 저는 평범한 주부였고 할 수 있는 게 아무것도 없어요. 그런데 이제 세월이 가서 젊었을 때는 남편이 돈을 벌어다 주니까 아이들 키우면서 살았죠. 근데 제가 만약에 애터미를 몰라서 애터미를 하지 않았다면 저는 저희 남편이 지금 많이 아프거든요. 그래서 수입이 없어요. 그런데 남편이 아파도 코로나 때도 저는 애터미를 통해서 인세 플랫폼 비즈니스, 시스템 소득을 만들어 놨기 때문에 저는 지금 남편이 많이 아파도 아무런 걱정이 없어요. Что я хочу также сказать, что я была абсолютно обычной домохозяйкой. В молодости зарабатывал муж, поэтому я об этом не переживала. Я воспитывала детей. Но если бы я не встретилась с Атоми, что было бы? Сейчас муж, он болеет, поэтому работать не может. Но благодаря Атоми, благодаря тому, что я выстроила системный доход, и поэтому я сейчас не переживаю, даже если муж не работает, даже если вот во время коронавируса, то есть у меня благодаря Атоми переживаний не было. 저는 딸만 셋이 있거든요. 그런데 제가 저희 친정 엄마가 아파서 제가 20년을 모시고 살았어요. 그런데 지금은 하늘나라 가셨지만 저는 앞으로도 애터미를 통해서 재정적인 거로 자식들한테 손 내밀고 싶지 않아요. У меня три дочери, и также моя мама, она очень сильно болела в течение 20 лет, она жила со мной, я за ней ухаживала, сейчас она, правда, уже скончалась, и что самое главное, какая моя основная цель? Я не хочу в будущем как-то
становиться бременем для моих детей. 그래서 저희 엄마도 장사도 하시고 돈도 많이 벌었지만 나이 먹어서 병들으니까 수입이 없는 상태에서 자식한테 의존하고 살았잖아요. 나는 엄마의 모습을 보면서 나는 나이 먹어도 저렇게 살고 싶지 않다. 그래서 애터미를 더 열심히, 더 재밌게, 더 즐겁게 할 거예요. Моя мама, она всю жизнь занималась продажами, она зарабатывала неплохие деньги, но все равно под старость она заболела, поэтому она зависела от детей. И я, смотря на это, для себя решила, что я так не хочу. Поэтому сейчас активно, интересно, радостно веду бизнес Атоми. 그래서 애터미 제품 싸고 좋으니까 저는 예전에 A사는 제품이 너무 비싸가지고 많이 얼굴에 많이 못 발랐어요. 근데 지금은 너무 싸서 자, 요런 에센스 어겐 세럼이 2만 원밖에 안 해요. 만약에 이게 A사에서 사면 20만 원이에요. 그러니까 비싼 거 많이 못 발라서 그때는 더 주름이 많았었어요. 젊었을 때. 근데 지금은 어때요? 싸니까 많이 발라서 지금은 주름도 없어요. 친구들하고 만나면 제가 제일 영해요. И тогда, когда я была в компании так как продукция дорогая, уходовую косметику я не могла наносить много, я наносила по чуть-чуть. Но сейчас, так как в Атоме продукция очень хорошая и очень доступная по стоимости, я наношу вдоволь. Например, эссенцию, которую я показала в компании она стоит $140. У нас в Атоме она стоит $14. Поэтому я наношу очень хорошо, чтобы кожа это все впитывала. У меня проходят морщинки, разглаживаются морщинки, и когда я встречаюсь с подругами, я из них выгляжу самой молодой, и все у меня спрашивают, как я так хорошо выгляжу. 네. 그리고 저는 지금 건강기능식품 제가 이제 해모임을 되게 좋아하는데 해모임을 먹고 헌혈 헌혈 아시죠? 피 빼는 거 이렇게 여기 가서 피 빼는 거 제가 38번 했어요. И также я очень люблю химохим, очень активно также принимаю БАДы, и я 38 раз сдавала кровь. 음. 그런데 어, 해모임을 안 먹고 가면 헌혈을 안 해줘요. Но если я не выпью химохим и пойду сдавать кровь, то у меня ее не берут. 음. 그래서 정말 해모임은 피를 만들어주고 면역을 높여주기 때문에 제가 이렇게 60이 넘은 나이에도 제가 헌혈을 할 수 있고 저는 제 목표는 70살 되기 전까지 50번 하는 게 제 목표예요. И благодаря тому, что Атоми активно участвует в процессе создания новой крови и также укрепления иммунитета, и, возможно, сейчас, в моем возрасте, когда мне уже больше 60 лет, все еще сдавать кровь. И моя цель до 70 лет сдать кровь 50 раз. 어, 제가 이 얘기를 하는 이유는 우리가 해모임 좋다고 하면서 열심히 먹으면서 내가 건강한 모습을 보여줘야 많은 사람들이 나를 믿고 건강식품을 먹을 수 있는데 해모임 좋다 그러면서 정작 본인은 매일 아파서 감기 걸려요, 피곤해요. 그래서 세미나 못 가요. 그리고 뭐 맨날 병원에 가요. 이러면 저는 안 된다고 생각해요. Почему я это рассказываю? Потому что мы в первую очередь принимаем БАДы, химохим самостоятельно, становимся здоровыми, укрепляем наше здоровье, иммунитет и показываем наше состояние другим людям. Но если мы будем говорить, что вот химохим хороший, но при этом не будем его пить, постоянно болеть, уставать, из-за этого пропускать семинары, то, конечно, нас никто не послушает.
네. 그래서 오늘 여기 들어와서 제 얘기를 듣는 많은 분들도, 애터미의 좋은 건강기능식품 먹고 건강해지시고, 싸고 좋으니까 에센스 많이 바르고, 지금보다 더 젊어지고, 그래서 여러분들이 한 분도 포기하지 말고, 우리 애터미 이 좋은 회사 절대 손 놓지 말고, 우리 애터미 시스템에 접속하셔가지고, 여러분들 각자 나름대로 사정이 있겠지만, 어쨌든 애터미를 즐겁고 재미나게 하셔서, 우리 끝까지 성공하는 그날까지 화이팅 했으면 좋겠습니다. 이상 마치겠습니다. Я желаю каждому присутствующему сейчас, чтобы вы принимали, да, с помощью БАДов Атоми, становились здоровее и также не жалели уходовую косметику, носили ее вдоволь, омолаживались, становились еще краше. И также, скорее всего, у каждого есть какие-то трудные ситуации в жизни, но несмотря на них, все равно не сдавались в бизнесе Атоми, не отпускали его, участвовали полностью в системе компании, и каждый, чтобы дошел до конца, до вершины, и вместе мы добились успеха. Всем спасибо. На сегодня я лекцию закончу. 빠빠이. Всем до свидания, 감사합니다. всем спасибо. Thank you. 감사합니다. 팀장님, 수고하셨어요. Поблагодарим 감사해요. нашего лектора за сегодняшнюю лекцию, за то, что поделилась опытом. Давайте поаплодируем лектору. 사랑합니다. 감사합니다. Спасибо 네. большое. 자, 뭐, 수고하셨습니다. 우리 미영 부장님도 수고하셨어요. 네, 수고하셨습니다. 감사합니다. С вами мы увидимся на следующей 편안한 밤 неделе. 되세요. 굿나잇. Всем до свидания. 네, 수고하셨습니다. 지훈 부장님도 수고하셨어요. 나중에 봬요. 네. 굿밤 되세요. 굿나잇. 네.